На конкурс дети читают стихи. Михаил Плецковский, сказки гуляют по свету. Виталик Демиденко, 6 лет. Сказки гуляют по свету, ночь запрягая в карету. Сказки живут на полянах, бродят по зойке в туманах. А принц Белоснежку полюбит, а жадность Кощея погубит. Пусть зло на проделке хитро, но все ж побеждает добро. Мир озарив чудесами, сказки летят над лесами. На подоконник садятся, в окна как вечки глядятся. А Золушку выручит фея, не станет Горыныча змея. Пусть зло на проделке хитро, но все ж побеждает добро. А месяц засветит ясный, в глазах Василисы прекрасной. Пусть зло на проделке хитро, но все ж побеждает добро.